Дмитро Филипчук, глава профспилки працевники у галузе земельных видносов. Добрый вечер. Значит, я считаю, что отмену, отменить мораторий на продажу земель сельхозного значения нужно, и чем быстрее это произойдет, тем лучше. И этому есть абсолютно только две причины, как минимум. Первая причина, потому что действительно есть определенное количество людей, которые хотят эту землю продать, и, соответственно, не имея возможности ее продавать, это они не... Нефиг... Это на цех людей. Но я имею в виду, что 70% не хотят продавать, соответственно, 30% — это те, кто хотят. И вторая, вторая причина — это то, что я, как минимум, знаю два способа, как можно сейчас в обход моратория в законном русле эту землю уже сейчас получить в собственность ну, надеюсь, абсолютно в законном надеюсь, я, вы пользуетесь. я их называть не буду для того чтобы не давать возможности всякого рода мошенникам это делать, но смысл в этом вот, однако у нас э, нету ни нефти ни газа ну допустим у нас нет ни нефти ни газа Поэтому земля должна стать нашей нефтью и газом для пополнения бюджета. Соответственно, земля должна выкупаться только государством и сдаваться в аренду для того, чтобы не быть зависимым от кого бы то ни было Разумело. и пополнять бюджет. Дякую. Глядачі у студії свободи слова поділилися за тим самим запитанням. 47% вважають, що Україні потрібний ринок землі це зелена крива, 53% – не потрібний це червона крива. Активно працюєте з вашими пультами, пані та панове. А я запрошую.